При запуске двигателя многие сталкивались с неприятным писком. Давайте посмотрим, как это происходит. Если у вас то же самое, давайте исправлять. В 90% из 100 проблема связана с ремнем генератора, который нужно просто подтянуть. Для этого нам потребуется два ключа, вот такие вот, один на 12, один на 13. Вот у нас фиксирующий болт, а вот болт, который, собственно говоря, и подтягивает. Фиксирующий мы сначала ослабляем и начинаем подтягивать ремень. Сейчас я остановлю машину. Вот так, немножко подтягиваем. А затем фиксирующий болт мы вновь закручиваем. Вот на этом, собственно, все процедуры и заканчиваются. Конечно, бывают случаи, когда и ролики изнашиваются, да и ремень нужно менять. Но в моем случае ремень 20-ку прошел, поэтому, как видите, он в хорошем состоянии. Мы его просто подтянули. Если это видео было полезным, подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии и ставьте лайки. Всем пока!